Добрый день, спасибо большое за приглашение. А, собственно говоря, цель как мне хотелось выйти, сегодняшним ответственность чтобы я, как представитель компании, максимально ответила на все ваши вопросы и на те вопросы, на которые в данный момент может быть узкотехнического характера, на которые у меня ответа нет. Эти вопросы я обязательно, эти вопросы я обязательно передам моим коллегам, и на эти вопросы вы тоже получите ответ. соглашение о разделе продукции между государством Украина, компанией Шил и компанией Новоролюбовская о разведке и добыче углеводородов на территории Юдовского участка, куда входят три района Хайковской области и семь районов Донецкой области, Земский район и Земский Это второй наш проект в Украине. Первый проект осуществляется в рамках договора о совместной деятельности государственной компании «Укргазодобыча». И в рамках этого проекта в данный момент мы будем одну скважину на территории Первомайского района Харьковской области. Это единственная скважина в Украине, Никаких подрядчиков у нас в других районах области, Харьковской и Донецкой области нет. И по этим проектам ни по первому, ни по второму никаких объектов, кроме на территории Закубинской сельской рады Первомайского района никаких объектов нет. Что касается Юзовской площади. В данный момент мы готовимся к проведению экологической комплексной оценки региона. Согласно законодательству Украины, какого-либо бурения, любые другие промышленные работы на территории природоохранных и заповедных комплексов, а также областей, имеющих культурно-историческое значение, не разрешается. Кроме того, есть еще, как мы уже знаем из нашего предыдущего сотрудничества, мы предлагали мы Харьковским общественным организациям определить участки, которые являются ценными с точки зрения природы охраны, но они не внесены в данный момент в соответствующие государственные реестры. То есть мы предлагали тоже рассмотреть карту Ленинской площади, чтобы на этих участках мы тоже погоду не проводили.